Филюль, ты куда спряталась? Иди сюда. Скорее, скорее. Ну, давай. Давай. Филюлечка, ну стой. Ну стой. Ну куда пойдем? Куда пойдем? Пойдем сюда. Пойдем. Ты вот такой красивый джип сделал. Ой, скажи спасибо девочкам, которые помогли доставить тебе. Ой, да, дым вообще. Что там у нее такое, скажи? Пойдем. Ай, скорей. Все в шоке домашние. Что это такая за неведомая штука? Ну-ка, давай, вылезай. Тык. Филин, иди ко мне. Иди сюда. Иди скорей. Все, у нас у девки уже есть приданое, поэтому можно собираться домой, да? Мам, пап, скажи, где вы? Я готова. Машина у меня есть уже. Все, могу вас катать. Да, Филин?